Сегодня не можем двигаться, потому что вы знаете, какое у нас законод... финансовое законодавство. Мы не можем сегодня ничего планировать на 2014 год. Мы хоть бы выполнили 2013 год и попросили управление и финуправление на празднование 70-летия, потому что это будет только все в ноябре, в листопаде 2013 года делать. И, ну да, ну вот мы же планируем в ноябре, мы закладываем фин делаем и закладываем все в финплан. Вот, поэтому идеи у нас Я очень суменника. Очень много. Это суменника. самое... Пока мы ничего не можем <как> делать практически, потому Я что нету... Что... Не то, что нету финансирования, пока еще ничего не нужно. Я еще, знаете, хочу с вами поделиться, потому что, в принципе, мы... Конечно, много у нас проблем, конечно, не во всем мы идеальны, пытаясь какие-то моменты разруливать. Может быть, не все удается, и вы вправе, так сказать, критиковать нас, или соглашаться, или не соглашаться с нами. Это все ваше право, но иногда мне, вот вы знаете, вы являетесь какой-то такой лакмусовой бумажкой вот я иногда через вас понимаю туда или не туда так или не так и есть моменты которые просто иногда может быть мешают работать и вот хочется обратиться к вам для того чтобы может быть вы рассудили не знаю через ваши статьи которые выходят потому что скажем была у нас ситуация когда мы приехали или В... просто общественное В... мнение да нам важно сегодня э -э приехали скажем мы на совещание в Киев, а нам там зачитывают письмо, которое прислала общественная организация «Зеленый трезуб», где абсолютно разбивает в кух и прах и требует разобраться со спектаклем «Украденное счастье», потому что вот хуже этого ничего не бывает. И вот я просто хочу вам зачитать еще... Что, «Украденное счастье»? Нет. Нет. Ну сейчас я ознакомлю. И вот э, в очередной раз, скажем, приходит э, депеша э, в управление культуры на имя начальника управления культуры. Э, э, я, общественная обще... организация. да, это общественная организация. Я вначале хотела отвечать, но потом, честно говоря, сидеть и придумывать вместо того, чтобы заниматься делом, я не могу. Но тем не менее, а, э, поскольку они э, послали это и в э, газету Томерщина и обещали, значит, как только мы исправим ситуацию, разместить э, материалы все на сайте у себя, поэтому я должна зачитать вам все, может быть, эта общественная организация будет рада, что этот момент, значит, начальнику управления культуры э, Юрию Григорьевичу, э, городовскому, шановный Юрию Григорьевичу, звертается до вас члены Житомирской областной городоматской организации Творец Житомир», Нещодавно ми відвідали Житомирський обласний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги і переглянули виставу вівця з вовчим поглядом. Сумом спостерігали за, таким, за тим способом, який обрав режисер для вираження емоцій ділових осіб, постійним вживанням алкоголю та різними маніпуляціями з цигарками. Цигарки, якщо хто дивився цю виставу, все время ламали. Там ні разу не закуріли, тобто любая сигарета, яка попадала в руки, її розламували і вибрасували. Вот. Своїми діями вони формували глядачів переконання, що алкоголь та тютюн полегшують життя людини та відверто пропагували їх вживання. Вам зачитывать дальше до конца? Да. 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 Нет. Не, не, есть одно Я читай, некий, нет. Я могу а отдать потом. Знаете, где место? Нет. А, да, Сейчас да, я да, хочу. Знаете что? Да, да, да. Обожаючи на Т. Еще. Только, пожалуйста, госпожа Белошицкая, не надо так громко. Я, я обращаюсь серьезно, потому что это выходит уже э, на очень серьезный уровень. Зважаючи на те, що значну частину глядачів театральних вистав складає молодь, для якої головні герої цих вистав є прикладом для наслідування поява в них алкоголю і тютюнових виробів, є прямою рекламою, яка штовхає молодь на вживання цих токсичних речовин. Яку культурну програму винесуть ці молоді душі, яке враження складеться у них після перегляду подібних недолугих вистав? Ми розуміємо, що режисер має своє творче бачення постановки п'єси, але вважаємо рекламу нездорової поведінки на сцені театру неприпустимою. Сподіваємось, що мистецтво не вмерло і може знайти інші способи для вираження емоцій у театральних виставах. У зв'язку з тим, що за даним Всесвітньої організації охорони здоров'я Україною з 2008 року має перше місце в світі за рівнем вживання алкоголю серед дітей. А Житомирська область очолює цей список по Україні Ми вважаємо неприпустиму відверту пропаганду нездорового способу життя засобами театрального мистецтва, який навпаки покликано нести прекрасне і вічне в маси. Спираючись на вище наведене та інформацію з додатків до листа, ми вимагаємо відреагувати належним чином та надати нам письмову відповідь про вжиті вами заходи. Наше звернення до вас та вашу відповідь ми зобов'язуємось зобов'язуємось оприлюднити на нашому сайті для ознайомлення з ними громадськості країн СНД. Я про що хочу да. сказати. О, ось так ви і пропіарили Трезер. Да. жита. Слідує я публічно уже відповідаю. Слідує вот этому письму. Я должна сегодня закрыть театр. Потому что, скажем, такие спектакли, как Божьи твари, где вообще главную роль исполняет алкоголик, который потом становится ангелом. А если взять украинскую классику, то там как бы этот момент. Но мы-то никогда не играем таким образом, чтобы это смаковать и говорить, что это хорошо. Есть моменты, когда я абсолютно точно понимаю, сколько приходит литературы, и в ней выписано, пьют там или курят. Я всегда стараюсь обойти эти моменты только там, где это может подчеркнуть, скажем, какой-то момент или добавить характер. И вообще, мне кажется, что это куда-то прыжок в то сабдеповское время, когда э, уничтожали э, виноградники, когда э, был. Я не против э, того, что был сухой закон, но все это в разумных каких-то пределах. Поэтому я решила, мне писать некогда, я решила это зачитать вам. И хочу публично сказать, что э, в театре работают нормальные, трезвые люди. Мы проводим э, акционные такие вот э, спектакли, где идет речь. Кстати, «Теч спектакль втечь из реальности, там на протяжении спектакля и пьют, и колятся но спектакль идет, направленный против наркотиков. И сегодня театр выступает э, за здоровый образ жизни. И я хочу развеять ту легенду, которую очень любят обсасывать, поскольку это публичные люди, не так много пьют актеры. Для того, чтобы играть даже самый простой детский спектакль Маугли или Муха-цикотуха, нужно хорошее здоровье и дыхание. Поэтому если ты будешь сидеть регулярно на спиртном, на стакане, то э, вот сыграть это так, чтобы э, нормально, это невозможно. Поэтому э, пьют не больше, чем где-либо. Меньше. Ну, меньше меньше. Да. И э, здоровых, крепких, дружных семей в процентном соотношении в театре тоже больше. Ну вот скажите, Мы нормальные, ну, хорошие. хорошие и порядочные люди. Поверьте. Это я говорю об этом. Ну правда, потому что настолько любят обсасывать вот эти темы. А я считаю, что нам, нам как-то как сказали, как Иногда... можем... Где? это говорится о спектакле Вевся с Вовчим Погрином, Кошки-мышки. Mm -hmm. Где ж там пьют? Быть, я не хочу говорить про конкретное как это, общество, Трезвый Житомир называется, да? Но вот э, проверьте, если я, я, я не ошибаюсь, большие. таких ну, обществ хорошо. есть Трезвый Они Харьков, вовчие, Трезвый Львов, Трезвый Тернополь. и все это вся эта группа, она и создается для определенного бонуса, который они получают. Вот правильно сказали, их в парке не видно, их работы там не видно. А вот возможность, соблюдая общественный фонд, просто напросто не платить определенные проценты, взносы, понимаете? То есть налоги. Вот если с этих позиций посмотреть, тогда мы просто можем потребовать от них. Ребят, не пишите, потому что вы не тем занимаетесь. Вам не надо судить театр. Вам займитесь конкретным делом, которое вы обозначили в своем названии. Вот это нужно добиваться. Но этого Я мы не наблюдаем. Не знаю, ну, а мы возвращаемся к дню театра. Если есть вопросы, задавайте. Если да, нет, нет, мы два слова сказать. приглашаем. Мы благодарны вам за то, что вы проявляете каждый раз интерес к театру. К нашему театру и к нашим коллегам, которые приезжают. Мне кажется, нам вам за это воздастся, потому что надо все-таки столько в другом негатива, а вы пишете о позитиве. Я имею в виду не в плане того, что вы нас хвалите, а в плане того, что вы пишете о театре. А уж кому нравится, кому не нравится, это уже другие моменты. И Понятное дело, что любая э, театральная, э, любой спектакль это спорные моменты, это абсолютная истина. И, и, и не всем это может понравиться, и это правильно. Вот. Самое главное, что вы...